господа, встречайте участницы конкурса «Мисс Башгу 2018». Участница номер 1 Алия Рашитова, географический факультет. Считает, что счастье — это заниматься любимым делом и путешествовать. Ее девиз — «Мечтай, планируй, побеждай». Номер 2 Диана Олешкова, факультет романо-германской филологии. Поддерживает следует, детки занимаются бальными танцами, пишет стихи, считают, что нужно быть собой и непременно следовать за своей мечтой. Участница под номер 3 Милена Давлетова, факультет романо-германской филологии. Считает, что, принося добро окружающим, делает этот мир светлее. Ее девиз — то, что нас не убивает, делает нас сильнее. Участница под номером 4 Радмила Кабирова, факультет философии и социологии, играет в театральной студии, ведет активный образ жизни, любит посещать художественные выставки и театры. Считает, что необходимо каждый день вставать с дивана и менять свою жизнь и мир к лучшему. Номер 5 Руслана Рахимкулова, инженерный факультет. Состоит в коллективе мажоренок, любит вышивать крестиком и вязать. Считает, что все зависит от нас самих, и мы вершители своих судеб. Номер 6 Ильнара Зикрина, занимается вокалом, любит театр. Считает, что каждому из нас нужно быть добрее. Ее девиз — слушай свое сердце и следуй своей цели. Участница номер 7 Гузалия Гадеева, филологический факультет. Считает, что счастье — это любовь во всех ее проявлениях. Увлекается шахматами, пишет стихи. Ее девиз — делай сегодня то, что не делают другие, и завтра ты будешь жить так, как они не могут. Номер 8 Назым Женебек, факультет башкирской филологии и журналистики. Любит писать портреты. Считает, что мир станет лучше, когда люди почувствуют ответственность за окружающий ее мир. Ее девиз — любовь спасет мир. Участница под номером 9 Элина Хамзина, факультет философии и социологии. Любит спорт, ведет активный образ жизни. Считает, что не ошибается тот, кто ничего не делает. Болельщики, поддержите участницу аплодисментами. Номер 10 Виктория Евстигнеева, институт экономики и финансового бизнеса. Увлекается танцами, преподает в танцевальной студии «Дэнс». Считает, что все, что не делается, лучше. Участница номер 11 Алсу Курамшина, институт государственного управления. Любит готовить кондитерские изделия, является солистом танцевального коллектива «Атмосфера», преподает в танцевальной студии про танцы. Считает, что побеждает в этой жизни тот, кто победил сам себя. Номер 12 Лилия Уразбаева, факультет башкирской филологии и журналистики. Пишет стихи, рассказы и сценарии. Играет в театре социального проекта «Лаборатория кино», театра и телевидения. Ее девиз — «Следуй за мечтой». Номер 13 Анастасия Калниязова, факультет романо-германской филологии. Занимается танцами, фитнесом, любит снимать и монтировать видеоролики. Ее девиз — недостатки, если ими умело пользоваться, сверкают ярче любых достоинств. Номер 14 Дарья Тимофеева, химический факультет. Уверена, пока молодость стоит брать все возможности, что имеется на руки. Любит путешествовать, ведет активный образ жизни. Ее девиз — быть всегда на шаг впереди. Номер 15 Светлана Мухаметьянова, институт истории государственного управления. Занимается вышивкой, бисероплетением и танцами, является участницей всероссийских научно-практических конференций. Ее девиз — успех приходит к тому, кто к нему стремится. Дамы и господа, давайте еще раз поаплодируем участницам конкурса «Мисс Башгу 2018». Бурные аплодисменты нашим участницам! Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, похлопайте! Добрый вечер, уважаемые студенты и преподаватели, сотрудники и зрители, болельщики и родители участниц. Мы рады приветствовать вас в этом ярком зале. Спустя 8 лет конкурс красоты и таланта возвращается в стены Башкирского государственного университета. Участницы, которых вы видите за нашей спиной, проделали долгий путь длиной в несколько месяцев упорной работы. Все для того, чтобы определить, кто из них достоин носить почетное звание. Одним словом, и вам добро пожаловать на конкурс «Мисс Башгу 2018».
университета, профессор, доктор биологических наук Юлай Арлямович Янбаев. Дорогие участницы, дорогие студенты, коллеги, гости, я честно скажу, что заготовил минут на 5 длинную, скучную речь, но оказавшись в этой красоте, я напрочь забыл все, что я хотел сказать, и хочется сказать только подтверждение давно известной фразы «Красота спасет мир», и очень хочется быть спасенным вот такой красотой. Ну, из-за того, что я курирующий проекты в этом направлении, я знаю, что участницы, им предстоят достаточно сложные испытания, когда оценивается не сколько внешность, а все таланты. Я считаю, что название конкурса «Красота и талант», оно выбрано абсолютно правильно. И я каждой участнице желаю, чтобы свою красоту она смогла показать в максимальной степени и реализовала весь тот талант, который ей дан Богом, природой и родителями. Всем успехов! Спасибо большое, Юлай Арлямович, за приветственные слова. А теперь, дамы и господа, мы с удовольствием объявляем коктейльное дефиле конкурса «Мисс Башгу-2018». Внимание на сцену! Встречаем наших очаровательных участниц. Участница номер 1 Алия Рашитова, участница номер 2 Диана Олешкова, Участница номер 3 Елена Давлетова. участница номер 4 Радмила Хабирова, Участница номер 5 Руслана Рахимкулова. участница под номером 6 Ильнара Зикрина, Участница под номером 7 Гузалия Гадеева. давайте поаплодируем Гузалие, участница номер 7. Дамы и господа, участница под номером 8 Назым Женибек. Участница под номером 9 Ирина Хамзина. Участница под номером 10 Виктория Евстигнеева. Участница под номером 11 Алсу Гураншина. Участница под номером 12 Лия Уразбаева. Участница под номером 13 Анастасия Корниязева. Участница номер 14 Дарья Тимофеева. Участница номер 15 Светлана Мухаметьянова. А теперь, дамы и господа, давайте аплодисментами будем встречать всех участниц. Хлопаем, хлопаем, хлопаем! Заряжаем всех атмосферой!
Аплодисменты. По-моему, это было здорово. Ну что, друзья, вот и подошел тот момент, когда мы не только полюбуемся на внешние данные наших участниц, но и протестируем их на интеллектуальный уровень. Конкурсантки будут приглашаться к микрофону согласно порядковому номеру и отвечать на заковыристые вопросы ведущих. Вы, дорогие зрители, также сможете оценить то, насколько полно та или иная девушка ответила на заданный вопрос. Итак, приглашаем к микрофону участницу под номером 1. Здравствуйте, уважаемые зрители и многоуважаемые члены жюри. Титул «Мисс Башгу» предполагает большую ответственность. Скажите, пожалуйста, как по-вашему, что это будет за ответственность и как вы планируете с ней справляться? Безусловно, победительница «Мисс Башгу» представляет свой факультет, свою семью, и она действительно должна показать самые сильные стороны, которые она может. И если она уж победила, она достойна, и она не должна расслабляться. Она должна идти до конца и не должна останавливаться на достигнутом. Она должна быть всегда красивой, умной, целеустремленной и всегда радовать окружающих. Спасибо большое. Спасибо. К микрофону приглашается участница под номером 2. Уважаемые жюри и уважаемые зрители. Как бы вы могли охарактеризовать свой факультет? Почему именно он был вами выбран? Я считаю, что мой факультет, где мы изучаем иностранные языки, это прежде всего факультет возможностей. Изучая иностранные языки, перед тобой открываются многие двери, и ты можешь изучать другие культуры, чужие страны, обычаи. Это очень познавательно, интересно. И именно это привлекло меня и повело на этот факультет. Спасибо большое. Дамы и господа, приглашаем. Очень важна усидчивость, правильное распределение своего времени и любовь к людям, разумеется. Спасибо. К микрофону приглашается участница под номером 4. Добрый вечер, зал и многоуважаемые члены жюри. Как вы считаете, может ли участие или победа в конкурсе «Мисс Башгу» помочь вам в вашей профессии? Если да, то как? Разумеется, это очень поможет мне в будущей профессии, ведь я хочу стать рекламщиком и пиарщиком. А здесь на конкурсе мы учились ораторскому искусству и красиво ходить. А как это может не помочь в будущей профессии? Ведь для рекламщика важно красиво говорить, ну и, конечно же, презентовать себя. Спасибо большое. Дамы и господа, приглашаем к микрофону участницу под номером 5. Добрый вечер, уважаемые присутствующие. Пожалуйста, расскажите о сложностях, с которыми вы столкнулись при подготовке к конкурсу «Мисс Башгу». И как вы с этими сложностями справились? Конечно же, сложности были, так как конкурс требует много времени для подготовки, но благодаря правильному распределению времени и моим друзьям и знакомым я отлично справилась с этим. Спасибо. Спасибо за вопрос. К микрофону приглашается участница под номером 6. Здравствуйте, дорогие зрители и многоуважаемые жюри. Скажите, пожалуйста, почему вы решили принять участие в конкурсе «Мисс Башгу»? Помните ли вы, как вообще принималось это решение? Да, на участие в этом конкурсе меня подтолкнули мои подруги. Я обдумывала это решение целых 2 недели, и в последний день я решила все-таки подать заявку. И я нисколько не жалею, что я сейчас нахожусь на этой сцене, и что я являюсь одной из участниц этого конкурса. Спасибо большое. Дамы и господа, участница номер 6 сейчас будет готовиться к следующему конкурсу творческому, поэтому мы отправляем ее за кулисы под аплодисменты.
Дамы и господа, приглашаем к микрофону участницу под номером 7. Добрый вечер, уважаемые жюри и наши дорогие болельщики. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, повлияет ли участие или возможная победа в этом конкурсе на становление вас как личности? И если повлияет, то как? Я считаю, что любое мероприятие в жизни человека влияет на его жизнь, на становление его как личности. И, конечно, этот конкурс не исключение. Он повлияет на мою жизнь так, что я стану более популярной, буду более знаменитой, меня будут узнавать. Я, возможно, приобрету какие-то навыки, умение показывать себя, держать себя прилюдно и, конечно же, любить людей и любить себя. Спасибо. К микрофону приглашается участница под номером 8. Добрый вечер, зал и многоуважаемый жюри. Скажите, пожалуйста, Башкирский государственный университет классического образования. И как вы считаете, какими качествами должна обладать мисс классического университета? Мисс классического университета должна обладать такими качествами, как сказал русский великий классик Антон Павлович Чехов, в человеке должно быть все прекрасно, и лицо, и одежда, и душа, и мысли. Поэтому победительница должна соответствовать. Очень глубокий ответ. Спасибо. Я приглашаю к микрофону участницу под номером 9. Добрый вечер, дамы и господа, а также уважаемые члены жюри. Назовите, пожалуйста, произведения, литературы, может быть, кино или что-то другое, которые произвели на вас наибольшее впечатление и почему? По моему мнению, данным произведением является «Финансист» Теодора Драйзера, потому что для меня это очень необычное написание произведения, так как это произведение рассказывает об основах экономики, и так писать, я думаю, никто и никогда больше не сможет. Это произведение захватывает с первых минут, и ее большие томы прочитываются просто на одном дыхании. Спасибо. Спасибо. К микрофону приглашается участница под номером 10. Добрый вечер, уважаемые члены жюри и дорогие гости мероприятия. Итак, вопрос, который возник у многих девушек после этого конкурса. Что вы делаете, чтобы быть красивой, внешне и внутренне? Ну, на самом деле, мне кажется, каждая девушка старается сейчас себя поддерживать, вести здоровый образ жизни, заниматься спортом. Также я занимаюсь танцами, я являюсь преподавателем Центра танцевального искусства «Е-Дэнс». Сегодня пришли меня поддержать мои ученики. Благодаря им и моим друзьям я поддерживаю красоту как внутреннюю, так и внешнюю. Спасибо большое. Зрители и многоуважаемые члены жюри. Скажите, пожалуйста, «Мисс Башгу» — это публичный конкурс, а титул «Мисс Башгу» предполагает большую публичность. Это и интервью, и приглашение на мероприятия, и прочее. Что для вас является плюсом публичности, а что минусом? Плюсом для меня является, что этого человека знают. Он может показать все свои качества, свою изюминку, которая у него есть. Но минусами я считаю, что это возможность, точнее не возможность, минусами публичного человека является, что, к сожалению, он не может уединиться, посидеть и подумать над своими мыслями. Спасибо.
Дамы и господа, участница номер 11 сейчас должна готовиться к творческому номеру, поэтому мы провожаем вас за кулисы под аплодисменты, пожалуйста. Итак, приглашаем участницу номер 12. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые зрители и жюри. Расскажите о своих мечтах, сбывшихся и не сбывшихся, и ближайших целях. Я считаю, что мечты – это то, что сбудется после целей. То есть цели я уже наметила, и они постепенно исполняются. А мечты тоже исполнятся, просто не так быстро. Спасибо большое. Спасибо. Дамы и господа, мы приглашаем к микрофону участницу под номером 13. Итак, научная фантастика рассказывает нам о различных ноу-хау, которые появятся в будущем. Летающие машины, метро прямо в космос и многое другое. А какое невероятное изобретение будущего вы хотели бы получить прямо сейчас? И как бы вы его использовали? Добрый вечер, зал и уважаемые члены жюри. Отличный вопрос. Я бы с удовольствием воспользовалась телепортацией, чтобы успевать делать много дел и не тратя время на дорогу. Спасибо. Приглашаем участницу номер 14. Добрый вечер, многоуважаемые жюри, уважаемые преподаватели и дорогие зрители. Итак, расскажите о том, какие ошибки вы совершали в своей жизни и чему это вас научило. Жалеете ли вы о них? Я считаю, что ошибок я не совершала. Я живу так, как я хочу, и я получаю в жизни все, что я могу. Нужно оставаться настоящей и быть самой собой. Дамы и господа, мы приглашаем к микрофону участницу под номером 15. Добрый вечер, дорогие гости и уважаемые члены жюри. Расскажите, пожалуйста, о том, как сделать свою жизнь счастливой. Я считаю себя счастливым человеком, но чтобы сделать ее, мне кажется, счастливой, достаточно того, что у тебя есть мама и папа, которые всегда тебя поддерживают, любят ни за что. И я им очень благодарна за это. Огромное спасибо вам. Я считаю, что человека делает счастливым, это лишь его семья. Спасибо. Ну что ж, дамы и господа, вот и завершен интеллектуальный конкурс. Девушкам готовятся к творческим номерам. Давайте аплодисментами проводим их за кулисы. Поддержим девчонок. Ну что же, мы с вами услышали ответы участниц на интеллектуальные вопросы, подготовленные организаторами конкурса. Эти вопросы, я надеюсь, раскрыли внутренний мир каждой участницы, ее интересы, увлечения и взгляды. Думаю, мы должны еще раз поблагодарить девушек громкими аплодисментами. А теперь мы переходим к самому долгожданному, самому интересному творческому конкурсу. Здесь участницам будет предоставлен полный простор для фантазии. Девушки предстанут в самых различных жанрах и амплуа. Все для того, чтобы раскрыть свою душу на сцене и растопить сердца зрителей и жюри. Кричите как можно громче, хлопайте, топайте, выкладывайте фотографии в Инстаграм, ставьте хэштег «Мисс Башка 2018». Это все очень помогает нашим участницам. В общем, делайте все, чтобы они на сцене чувствовали вашу поддержку. И особенно вашу поддержку чувствовала участница творческого конкурса, которая выступит первой, но у которой номер 11 Алсу Курамшина.
Дамы и господа, сейчас для вас выступит участница под номером 6 Ильнара Зикрина. Встречаем бурными аплодисментами.
Ваши бурные аплодисменты! И, господа, на сцене участница под номером 2 Диана Олешкова. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. But you were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times, and I guess I never told you I am so happy that you're mine. If I made you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. 'Cause you were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied. Satisfied. Дамы и господа, для вас выступала участница под номером 2 Диана Олешкова. Ждем на сцене участницу под номером 8 Назым Женебек. Бүгін яқсам мен қырда кездесесіңдер ғой, иә? Тыныш айман іздесіп қояды. Біреуді сүйген қандай керемет. Я бірді сүйген сондай ғажап білсем ғой. Айман, Шолпан! Эй, келін, мына жерде не істейсіздер? Апа, қайда отырсыздар? Сұрама, Айман. Ана, неден Баян ауылдан хабар келіп жатыр дейді. Біздің Шолпан жанға құдасы келіп жатыр. Анау мынау емес, байлығы, билігі бар, басы бар деген. Не? Апа, естеріне алсыңдар ма? Баян ауылдағы басқан еңсесіндегі шал емес пе, апа? Шешесіне осылай сөйлеседі ме екен? Шолпанжан, айналайын ақылың бар. Күймелек өмірге шаршадым. Әкеңнің я малы жоқ, я билігі жоқ. Әкем бұға жол бермейді. Болды. Айналайын Шолпанжан, жүр, дайындаламыз. Келін, жүр, мына жерді тестіреміз. Шолпан! Шолпан, маған қара. Бұл қорлыққа сені бермейді. Бәйтсейме қашасың. Сен астанды сенсің. Астан сен сүйеді. Егер бақыт боласың. Маған қара. Біздікілер іште қуанады бұлар сақтаймын ойған. Қашы. Сен қара.
Аплодируем. Дамы и господа, уважаемые гости, на сцене участница под номером 9 Элина Хамзина. Вы знали, что однажды все проходит без возврата? И чувства, и надежды, и мечты. Вы знали, что все то, что от души, оно всегда бесплатно, от нежности до самой теплой доброты. Но если бы мы знали, что однажды увидим близких лишь в последний раз, то в этот миг нам стало бы очень важно не то, что будет завтра, а то, что есть сейчас. Сейчас живем, целуем, обнимаем, сегодня часто спорим ни о чем, а завтра мы самих себя ругаем. Но только день вчерашний уже не вернем. Уходим мы, и нас порой бросают, к другим уходят и на небеса. Глаза как тучи, капли разбросают, черна, как сажа жизни полоса. И кажется, не будет больше встреч чудесных и искренних признаний больше не вернуть. Что будет завтра, мне не интересно, ведь жизнь она сейчас, и вот ее суть. И если есть кому в любви признаться, кого обнять, кому сказать прости, то нужно сделать и не сомневаться, ведь в прошлое дорогу не найти. И к будущему тоже не добраться, не долетит глаза самим. Сегодня нужно жизнью наслаждаться и спешить туда, где кто-то очень ждет. Вы знали, что все планы могут рухнуть просто в одночасье. Единственный реальный верный ход — не отложить любовь, родных и счастье на завтра. Ведь завтра, возможно, никогда и не придет. Своим выступлением под конец своего выступления я хотела бы сказать вот что. Я не просто так выбрала данный жанр и данное стихотворение. Этим я хотела бы донести до вас, дорогие зрители, одну простую истину. Жизнь слишком хрупка, чтобы тратить ее на обиды, гордость и принципы. Ведь все, что нас делает счастливыми, это не вещи, это люди. Спасибо. Проснись, мой, попробуй в жизни хоть раз не выпускать улыбку из закрытых глаз. Тебе навстречу, я несу в тебе цветы, как невидимый на свете, королеве красоты. Между нами любовь, между нами любовь, между нами любовь, такая любовь. Свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу донесли. Широко этой свадьбе было места мало, и небо было. Only you can make all this world seem right. Only you
сильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ и на полях, одетых мглой. И тучи опустились над землей и друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда. Вовеки. Я видел, плакали, как дети, реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышла на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз. Шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб спалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цеплялись за подолы. И выстрел раздался резкий звук. Прямое проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна, как не лишиться ей рассудка. Все понял все, малютка. «Спрячь, мамочка, меня не надо умирать!» Он плачет и как лист сдержать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже, нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу против дула прямо. «Я, мама, жить хочу, не надо, мама, пусти меня, пусти, чего ты ждешь?» И хочет вырваться из рук ребенок, и страшный плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вдохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и заолела кровь. По шее леткой красной измываясь. Две жизни на землю падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя. Омой его с земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят. Пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно. Кровь наших матерей. Дамы и господа, это была участница под номером 12 Лилия Уразбаева. Сейчас для вас выступит участница под номером 10 Виктория Евстигнеева.
приглашение участницу под номером 4 Радмилу Кабирову. Всем привет, как ваше настроение? Если кто не знает или забыл, меня зовут Радмила. Радмила — это красивое и редкое имя, но еще оно очень длинное. Поэтому при знакомстве со мной обычно происходит так. Ты Рита? Нет. Ты Руфина? Раиса? Ну ты та девочка с длинным именем. Да-да, это я, та девочка с длинным именем. Поэтому в детстве, когда родители кричали другим детям «Ваня, слезь» или «Маша, не трогай», со мной дело обстояло чуточку сложнее. И пока моя мама зимой успевала крикнуть «Радмила, не лежи горку!», мой язык уже успевал прилипнуть. Если вы не лизали горки или сосульки в детстве, то считайте, что оно прошло зря. Да-да, правда. Со мной часто происходят веселые и курьезные случаи. Ну, например, иду я как-то после пары, прохожу мимо поста охраны и вдруг слышу: «Девушка, можно вас?» Думаю, ну не зря сегодня красиво оделась. Наверное, сейчас скажет: «Вы такая красивая, можно с вами познакомиться». Подхожу, смотрю на него, он смотрит на меня и говорит: «Девушка, в шортах в университет нельзя ходить вообще-то». После этого я больше не ходила в шортах в университет. Спасибо моему стилисту в камуфляже. Ну, наш вуз самый лучший, согласитесь. Но где вы еще попьете горячий чай из пластикового стаканчика и съедите самую вкусную пиццу и сосиску в тесте? Ну, конечно же, в нашей столовой. Кстати, мы с подружкой там часто зависаем, так что вы знаете, где меня найти. Да-да. Наш вуз замечательный и прекрасный. Но вот представьте, зима, утро. Ты встаешь, смотришь в окно, а там метель. И думаешь, надо бы выпить кофе. А потом вспоминаешь, у меня же физкультура первой пары на улице. Физкультура первой пары на улице бодрит лучше 5 чашек кофе и дает энергию и настроение на весь день. Но, по правде говоря, этой зимой я выбирала кофе, а не физкультуру. Поэтому потом мне приходилось отрабатывать и отрабатывать. Сейчас май, а я до сих пор лыжи отрабатываю. Нет, подумайте. Наш ректор как-то сказал, что Оксфорд и Башгу находятся примерно на одном уровне. Поэтому теперь всем своим друзьям и знакомым я говорю, что учусь в Баш-Оксфорде, и они мне завидуют. Что же вам продемонстрировать, спеть, танцевать или прочитать стих, а потом поняла, что я все уже это делала и решила попробовать что-то действительно новое, поэтому впервые написала рэп на фейса. Бабочки в прошлом не вернут.
Аплодисменты. На этой сцене появится участница под номером 14 Дарья Тимофеева. Ваши аплодисменты. Ведущие уходят. Все, пошли. Давайте еще раз похлопаем, поддержим. Ведь все взрослые когда-то были детьми, но почему-то они об этом забыли.
Я бы еще раз хотела поприветствовать всех присутствующих сегодня в этом зале. Своим творческим номером я хотела сказать, что именно на нашей планете, на нашем континенте, в нашей стране и в нашей республике, и именно в нашем Башкирском государственном университете я попыталась себя в конкурсе красоты и таланта «Мисс Башгу-2018». Я в первую очередь благодарна всем организаторам, своим близким и родным. И я бы не справилась без своей сплоченной и дружной команды по творческому номеру. И в заключение мне бы хотелось сказать, что наша судьба всегда стремится ввысь. Спасибо. Дамы и господа, для вас выступала участница под номером 14 Дарья Тимофеева. Аплодисменты! Дамы и господа, приветствуем на этой сцене участницу под номером 1 Алию Рашитову. Встречаем бурными аплодисментами. Дамы и господа, сейчас мы разберемся с аппаратурой. Давайте поддержим нашу участницу. В таких конкурсах все бывает и все случается. И нам бы сначала посмотреть видеоролик. Привет, меня зовут Карина, мне 21 год, я обожаю танцы. С самого детства я поняла, что могу чувствовать ритм и двигаться в танце. От этого я получаю невероятное удовольствие. Родители поддержали меня, и они сделали мне огромный подарок, отдав меня в детскую школу искусств в городе Шимбай в 7 лет. Там я познакомилась с современными народными танцами. Это были мои первые шаги в профессиональном танце. А в 11 лет я поступила в Башкирский педагогический колледж имени Роберта Мужавиева в городе Уфа. Здесь я просто влюбилась в балет. Я поняла, что это моё. Меня приводили в восторг сцены, репетиции, зрители, аплодисменты. Это было очень здорово.
Дамы и господа, Гуланья Рашитова, давайте поаплодируем. 7 Гузалию Гадееву. Аплодисменты. Марина Цветаева, мой милый, что тебе я сделала? Вчера еще в глаза глядела, а нынче все косится в сторону. Вчера еще до птиц сидел, сажал руки нынче в голову. Я глупая, а ты умная, живой, а я остолбенелая. О, вопль женщин всех времен, мой милый, что тебе я сделала? И слезы ей вода, и кровь, вода в крови, в слезах умылась. Не мать, а мачеха любовь, не ждите ни суда, ни милости. Уводят милых кораблей, увозят их дорога белая, и стон стоит вдоль всей земли. Мой милый, что тебе я сделала? Вчера еще у ног лежала, равнял с китайскую державу. В раз обе рученьки разжал, жизни выпала копейка ржавая. Где-то убийцей на суду стою, не милая, не смелая. Я и в аду тебе скажу, мой милый, что тебе я сделала? Спрошу я стул, спрошу кровать, за что терплю и бедствую? Отцеловал, рисовать, другую целовать ответствую. Жить приучил в самом огне, сам бросил в степь заледенелую. Вот что ты, милый, сделал мне. Мой милый, что тебе я не сделала? Все ведаю, непрекословно, вновь зрячая, уж не любовница. Где отступается любовь, там подступает смерть садовница. Само, что дерево трясти, в срок яблоко спадает спелое. За все меня прости, мой милый, что тебе я сделала. Ваши аплодисменты, давайте громче похлопаем. Дамы и господа, на сцене участница под номером 5 Руслана Рахимкулова. Go
на сцене участница под номером 15 Светлана Мухаметьянова. Поддержим участницу бурными. Yazlıkta yıllarında günlerim bozkura Uyanır senin burada Господа, вот и завершены творческие номера. Надеюсь, вам понравилось. Мы уже показали нашим участницам, как сильно мы за них болеем. Наших девушек вы увидите на сцене немножечко попозже. Ну а пока хочу представить вам не участницу конкурса, но тем не менее очаровательную девушку. С песней «It's my time» на сцене студентка факультета философии и социологии. Здесь можно начать аплодировать. Анастасия Шаталина. Похлопайте, пожалуйста. Давайте встретим участницу, нашу артистку аплодисментами. I've been down so
это выступление, наши участницы просят еще немножко подоткрыть кулисы, чтобы им было удобно дефилировать в вечерних нарядах. Еще немножко подоткрыть кулисы, ну и по моей речи вы поняли, что прямо сейчас мы готовы представить самое ожидаемое событие этого конкурса – дефиле в вечерних платьях. Самые сногсшибательные платья, самые прекрасные девушки прямо сейчас на этой сцене. Дамы и господа, вечернее дефиле конкурса «Мисс Башгу 2018». Все внимание на сцену. Участница номер 5 Руслана Рахимгулова. Участница номер 6 Инара Зикрина. Участница номер 7 Гузалия Гадеева. Участница номер 8 Назым Жеребек. Участница номер 9 Элина Хамзина. Номер 10 Виктория Листернеева. Участница номер 11 Алсу Курамшина. Участница номер 12 Лия Уразбаева.
участница номер 13 Анастасия Колниязова. Участница номер 14 Дарья Тимофеева. Участница номер 15 Светлана Мухаметьянова. Дамы и господа, давайте поаплодируем нашим очаровательным участницам. Ну что же, уважаемые дамы и господа, дорогие гости, наградите еще раз самыми бурными аплодисментами очаровательных конкурсантов. Давайте похлопаем громко! Самое время для ваших кричалок. Спасибо. Спасибо, уважаемые болельщики. Дамы и господа, позвольте поблагодарить коллегию жюри и проводить вас в специальную комнату для обсуждения итогов конкурса и вынесения решения. Поаплодируем нашему многоуважаемому жюри, провожаем вас. Ну что же, результаты потихоньку собираются, а пока я хочу полной тишины, поскольку сейчас я представлю нашего гостя. Это человек, голос которого заставит вас не только слушать внимательно его песни, но и, я надеюсь, танцевать под его ритмы. Дамы и господа, на сцене гость нашего конкурса Самуэл Дезмонд. Похлопайте. Поехали. We
Ну а Самвел со сцены не уходит, насколько я знаю. Еще одна песня, конечно. Прямо сейчас. Да? Давайте еще раз. Самвел Дезвонд. Похлопайте ему, пожалуйста. У него для вас есть еще одна песня. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman, the dawn, day on day. I'm only one call away. Call me, baby, if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you today. A chance, no matter where you go. You know, I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman, gonna know. Day on day. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me can make it anywhere. For now, we can stay for a while. But you know, I just wanna see you smile. No matter where you go, you know, I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman, gonna know. Day on day. I'm only one call away. Away, away. I'll be strong. I'm gonna keep holding on. And don't you worry, won't be long, darling. When I feel like hope is gone, just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman, gonna know. Day on day. I'm only one. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman, gonna know. Day and day. I'm only one call away. I'm only one call away. Бурные аплодисменты, дамы и господа. Давайте еще раз похлопаем. Ну что ж, пока наши уважаемые жюри выносят решение, давайте еще раз встретим всех девушек-участниц конкурса «Мисс Башкор 2018» с еще одним вечерним дефиле на этой сцене. Встречаем их бурными аплодисментами!
Попробуйте, пожалуйста. Ну что, я вижу, что столики жюри еще пустые, это значит решение еще выносится. Поэтому я предлагаю немножечко пообщаться с участницами. Я думаю, вы не против? Итак, подойду я к участнице, которую зовут Руслана Ракипулова. Это инженерный факультет, можно здесь поаплодировать. Руслан, скажи, пожалуйста, что бы в этот вечер ты сказала бы своим болельщикам? Хочу сказать огромное спасибо, что вы пришли. Всем, кто мне помогал, это просто one love, девочки, спасибо большое. Я просто растрогана. Спасибо большое, Руслана. Гузалия, скажи, пожалуйста, что в этом вечере тебе запомнилось больше всего? В этом вечере мне больше всего запомнились эмоции, которые мы пережили с участницами, находясь за кулисами. Спасибо большое. Итак, Милена Давлетова. Милен, скажи, пожалуйста, сложно было решиться участвовать в конкурсе и довольна ли ты своим решением? На самом деле решиться было очень сложно. И все, кто пришли за меня болеть, они это знают, потому что я тоже подала заявку в последний день, и я ни чуточки не пожалела. Попробуйте. Спасибо большое, и вам тоже. Пожалуйста. Назым, скажи, пожалуйста, какой момент из сегодняшнего мероприятия тебе запомнился лучше всего, а что бы ты, возможно, изменила и почему? Я бы ничего не поменяла, запомнила все, припоминаю эмоции. Спасибо большое. Мы видим, что наши участницы очень сильно волнуются, поэтому ваша поддержка для них очень важна. Итак, Диана, скажи, пожалуйста, можешь ли ты назвать имена людей, которые сегодня болеют у тебя в зале? Ну, не все, можно выборочно. Во-первых, это Лилия Разисовна, Вика, маленькая моя, это Алмаз. Спасибо. Итак, Алсу, мы уже успели заметить, что у тебя обширная команда поддержки. Но скажи, пожалуйста, наверняка в зале есть такой человек, который смотрит на тебя и больше всех волнуется, больше всех переживает. Кто это человек у тебя? Этот человек моя любимая, самая-самая любимая мамочка. Я тебя очень сильно люблю. Спасибо, что Здорово. Алия Рашидова, участница под номером 1. Алия, скажи, пожалуйста, что дальше? Ну вот, прошел вопрос, не спрашиваю, что дальше? Дальше награждение. Неплохо. Спасибо большое. Ну что, я думаю, участницы, которые в этом мини-опросе не получили слово, на нас не обидятся, давайте мы им похлопаем. Просто мы уже подготовили наше решение. Вернее, не мы, а члены нашего многоуважаемого жюри. Итак, позвольте пригласить на эту сцену с мнением об этом конкурсе генерального директора MTV Mix Евгению Машко. Ваши аплодисменты, пожалуйста. Кроме того, позвольте пригласить на эту сцену телеведущую телеканала «Вся Уфа» Елену Шарифуллину. Ваши аплодисменты. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый день, дорогой Башкирский государственный университет. Добрый день, красавицы, которых мы сегодня созерцали весь вечер. Я хочу сказать, что ни чуточки не устали, потому что настолько потрясающая подготовка, настолько яркие творческие номера, мы, мне кажется, всем залом уже и поплакали, и посмеялись над какими-то постановками. Вы огромные молодцы, что так ответственно подошли к этому конкурсу. Я хочу, прежде чем мы огласим победителей и победительниц, я хочу, чтобы вы все поддержали аплодисментами всех участников, которые украсили сегодня вечер.
поблагодарить руководство университета за то, что в наше, скажем так, непростое учебное время находят какие-то возможности для таких потрясающих, красивых конкурсов. Лен, я передаю тебе микрофон, мы можем, ведущие, никогда не отдавать микрофоны друг другу. Давайте перейдем, наверное, уже к самому главному. Давайте поаплодируем Евгении. Добрый вечер, друзья. Мы знаем, что конкурс этот проводится впервые за 9 лет. Радует, что девочки за это время успели родиться, вырасти и вот стать такими красавицами. И теперь не последние, я думаю, да? Мы будем на это, конечно же, да, надеяться. Я всегда говорю, что красота в глазах смотрящего, как мы относимся к окружающему миру, вот так он нам и отвечает. Поэтому сегодня для нас, для каждого девушка была прекрасна. Девчонки, вы действительно все очень красивые, вы умницы, молодцы, так держать. Спасибо огромное, я еще раз поддерживаю аплодисментами. Это очень волнительно для девушек и для всех нас. Денис. Спасибо большое, Елена, Евгения. Ну а мы с вами переходим к самому волнительному. Давайте проводим наших уважаемых участников жюри под аплодисменты. Ну что ж, девушки, уважаемые зрители, ну а мы переходим к награждениям. Итак, просьба наших очаровательных помощниц вынести на эту сцену дипломы и почетные грамоты. Прошу вас. Итак, начнем с номинаций. В номинации «Умею я нагнать интригу». Буду пробовать и сейчас. В номинации «Мисс Вдохновение». По итогам конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу-2018» награждается студентка географического факультета Алия Рашитова. Ваши аплодисменты. И, конечно же, участницы награждаются подарками от наших спонсоров. В номинации «Мисс Талант» по итогам конкурса дипломом награждается Анастасия Калниязова, студентка факультета романо-германской филологии. Поддерживаем участницу бурными аплодисментами и, конечно же, призы и подарки от наших спонсоров. Прошу вас. Памятная фотография и проходим на свои места. По итогам конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу-2018» в номинации «Мисс Великолепие» дипломом награждается Диана Олешкова, студентка факультета романо-германской филологии. Памятное фото. Подарочки от наших спонсоров. Дипломом в номинации «Мисс Скромность» по итогам конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу-2018» награждается студентка факультета башкирской филологии и журналистики Лия Уразбаева. И, конечно же, призы и подарки от наших спонсоров. Фотография на память, и этот вечер навсегда останется в памяти девушек. А мы продолжаем. Дипломом конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу-2018» в номинации «Мисс Артистичность» награждается студентка Института истории, Института экономики, финансов и бизнеса Виктория Евстигнеева. Очень пышное, потрясающее сегодня платье увидели. И получай, пожалуйста, подарочки. Проходи. В номинации «Мисс Элегантность» по итогам конкурса дипломом награждается студентка филологического факультета Гузалия Гадеева. Ваши аплодисменты, пожалуйста. Получай, пожалуйста, подарочки. В номинации «Мисс Стиль» по итогам нашего конкурса дипломом награждается студентка Института истории государственного управления Алсу Курамшина. В номинации «Мисс Стиль». Призы и подарочки. Дамы и господа,
Диплом конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу 2018» в номинации «Мисс Обаяние» награждается студентка факультета философии и социологии Элина Хамзина. Дамы и господа, мы продолжаем в номинации «Мисс Улыбка». По итогам конкурса дипломом награждается студентка инженерного факультета Руслана Рахимкулова. Улыбайся, Руслана. И получай, пожалуйста, призы и подарок. Дипломом конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу 2018» в номинации «Мисс Оригинальность» награждается студентка химического факультета Дарья Тимофеева. Дипломом в номинации «Мисс Интеллект» по итогам конкурса награждается студентка факультета романо-германской филологии Милена Давлетова. Ваши аплодисменты. Дамы и господа, дипломом конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу 2018» в номинации «Мисс Изящество» награждается студентка факультета башкирской филологии и журналистики Назым Женевек. Призы и подарочки от наших спонсоров. Спасибо. Дамы и господа, дипломом по номинации «Мисс Грация» по итогам конкурса награждается студентка биологического факультета Ильнара Зикрина. Похлопайте. Дамы и господа, а мы продолжаем. Номинация «Мисс Очарование». И диплом в номинации «Мисс Очарование» по итогам конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу 2018» награждается студентка факультета философии и социологии Радмила Кабирова. А у нас есть еще номинации, я смотрю. Отлично. В номинации «Мисс Гениальность» дипломом конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу 2018» награждается студентка Института истории и государственного управления Светлана Мухаметьянова. Итак, насколько я вижу, у всех девушек есть номинации. А это значит, дамы и господа, что по этим номинациям пока еще невозможно понять, кто же стал победителем. А мы сейчас переходим к еще одной немаловажной номинации. Номинация, за которую проголосовало сегодня большинство. Номинация «Мисс зрительских симпатий». Я бы хотел пригласить на эту сцену для вручения приза номинации «Мисс зрительских симпатий» телеведущую телеканала «Вся Уфа» Елену Шарифульну. Елена, если вы... Давайте встретим аплодисментами. Елена, прошу вас. Итак, я объявляю, я знаю этот результат. Тимати передал? Да, из рук в руки, лично. Итак, сертификатом от компании Black Star Wear, нашего спонсора, сегодня награждается обладательница титула «Мисс зрительских симпатий» конкурса «Мисс Башгу 2018». Да, все, вижу. Все правильно. Милена Давлетова, ваши аплодисменты.
господа, сейчас начинается самый волнительный момент нашего награждения. Поскольку именно сейчас мы узнаем, кто же стал второй вице-мисс конкурса, первый вице-мисс конкурса и завоевал титул «Мисс Башку». Я приглашаю для награждения на эту сцену модель студии Башкирин Бьюти, координатора благотворительного фонда «Старость в радость Уфа», второй вице-мисс России 2017 Альбину Ахтямову. И вице-мисс конкурса «Мисс и мистер студенчества России 2017», финалистку конкурса «Посланница красоты 2017» в Китае, мисс «Идеальная красота Вселенной 2018» Зухру Мухарямову. Давайте поаплодируем прекрасным девушкам. Добрый вечер, дорогие друзья. Очень рады мы присутствовать сегодня на этом прекрасном празднике красоты, таланта. Мы с Зухрой, наверное, лучше всех понимаем, каково это — выходить на сцену, предстать перед строгим жюри. И сегодня я хотела бы сказать спасибо всем девочкам. Давайте мы еще раз поаплодируем, пожалуйста. Девочки большие умницы. Вообще Башгу славится своими красавицами. И ярким тому примером является студентка журфака Зухра Мухарямова, которая в прошлом году стала одной из победительниц главного студенческого конкурса красоты России «Мисс студенчества России 2017». И уже этим летом Зухра представит студенчество Республики Башкортостан и студенчество всей нашей страны на международном конкурсе «Королева весна» в городе Минск. Добрый вечер. В первую очередь хотел бы поблагодарить за приглашение на столь яркий и трогательный праздник красоты. Я, поддержу Альбину. Действительно, мы прекрасно понимаем участниц. Это такой труд, действительно, участвовать на конкурсе красоты. Вы даже не представляете, сколько сил и упорства в это вкладывается. В Башкирском государственном университете обучаются самые достойные, самые талантливые студенты. И я горда учиться в стенах Башкирского государственного университета. Хочу выразить огромную благодарность всей администрации Башкирского государственного университета, а именно Розалии Иршатовне Тагировой и и нашему ректору Николаю Даниловичу Морозкину. И как дирекция Всероссийского конкурса студенчества «Мисс и мистер студенчества России», как победительница, одна из победительниц прошлого года, наша студия Хэллоукай Башкирин Бьюти приглашает 3 красавиц-студенток главного флагмана студенчества Республики Башкортостан Башкирского государственного университета на кастинг всероссийского конкурса «Грации, интеллекта и таланта. Мисс и мистер студенчества России 2018». Итак, уважаемые гости. Итак, первый пригласительный сертификат вручается Алсу Курамшиной. Второй пригласительный сертификат вручается Руслане Рахимкуловой. Давайте поаплодируем девушкам. И пригласительный сертификат также вручается Радмиле Кабировой.
Я напоминаю, что девушки приглашаются на региональный кастинг конкурса «Мисс и мистер студенчества России 2018» и будут представлять там Башкирский государственный университет. Давайте похлопаем. По-моему, это очень здорово. Итак, ну что ж, уважаемые девушки, сейчас мы с вами перейдем к награждению второй и первой вице-мисс. Давайте передадим микрофончик, чтобы он нам не мешал. Итак, просьба ко мне выйти, внести на сцену диплом. Можете организовать барабанную дробь пока. Итак, второй вице-мисс. По итогам конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу 2018» становится студентка инженерного факультета Руслана Рахимкулова. Ваши бурные аплодисменты. Вторая вице-мисс первого за 9 лет конкурса «Мисс Башгу 2018». Руслана также получает... Пожалуйста, да, тут есть поздравления. Руслан, далеко не уходи. Ленточку. Все не удержит, нужна помощь Руслане. Да, помогите, молодочек. Тут очень романтичная история на сцене, давайте похлопаем. Опа. Кроме того, Руслана получает сертификат от студии красоты «Подружки» от наших спонсоров. Вручим ей тоже. Руслана, давай в свободную руку. Итак, я хочу для начала также пригласить на эту сцену. Пригласим сразу? Да? Хорошо. Приглашаю на эту сцену сейчас вот самые бурные аплодисменты. Обладательницу титула «Мисс Башкортостан 2018». Мне кажется, вот здесь надо поаплодировать. «Мисс Башкортостан 2018». Эльмира Шарикова с короной для победительницы этого конкурса. Давайте все дружно встретим награду. Эльмирочку проходим. Похлопайте, похлопайте, похлопайте. Аккуратно. Аккуратно. Ну что, а мы, пока Эльмира готовится награждать чемпионку этого конкурса, да, конечно, и мы приступаем к награждению, да, хорошо договорились. Руслана Рахимкулова, вторая вице-мисс, сделайте еще, пожалуйста, пару шагов вперед, давайте мы поаплодируем. И Руслана награждается сертификатом на обучение в школе модели «Мисс Башкортостан». От нашего спонсора «Мисс Башкортостан». Давайте еще несколько фотографий можно сделать. Итак, первый вице-мисс конкурса красоты и таланта «Мисс Башгу 2018» становится студентка факультета башкирской филологии и журналистики Женевек Назым. Ваши аплодисменты! Факультет журналистики, давайте поаплодируем свою участницу громко-громко. Назым. Назым также получает почетную ленту, много-много призов, подарков от наших спонсоров.
Также сертификат на прохождение обучения в модельном агентстве «Мисс Башкортостан». И красивый букет цветов. Удержи все в ручках. Давайте поаплодируем Жене Бекману. Итак, для вручения специального приза, главного приза за победу в конкурсе «Мисс Башку 2018» я приглашаю на эту сцену обладательницу титула «Мисс Башкортостан 2018» Эльмиру Шаихову. Давайте мы ее встретим на сцене. Прекрасная девушка. А я сделаю ход конем. Приглашу на награждение генерального директора MTV Евгению Машко. Давайте встретим. Потянем. Микрофончик, пожалуйста, микрофончик. Еще раз добрый всем вечер. Я думаю, что многие из вас, наверное, уже догадываются, или еще нет. Есть какие-то предположения в зале? Я хочу сказать... Спасибо. Даже не надо это объявлять. Давайте не будем томить, все уже угадали. Давайте вместе с вами. Итак, титул «Мисс Башку» Башкирский государственного университета 2018 года становится Асу Курамшина! Асу, мы тебя ждем на этой сцене! Студентка Института истории и государственного управления! Попробуйте, пожалуйста, и красивый букет для нашей победительницы. И, конечно же, сертификат на обучение в модельном агентстве «Мисс Башкортостан» от наших спонсоров. и, конечно же, фото для наших спонсоров в подарок. Поаплодируйте, пожалуйста, конечно же, 3 финалистки и все участницы. Ну что же, когда еще доведется мне в таком составе завершать мероприятие? Друзья, конкурс «Мисс Башкирского государственного университета 2018» на этом завершен. Мы увидимся с вами через год. В это же время на этом же месте на конкурсе «Мисс Башкир 2019». Спасибо большое!